Порада гурманам. Генномодифіковані продукти потрібно їсти швидко, доки вони не уповзли. Вас вітає кулінарна країна. А разом з нею і сімейний ресторан і броварня Віват провінція, а також шеф-кухар Тимофій. Доброго дня! Добрий день ну, разу ми е, словацьку кухню тут нарізали, варили, пробували. Так. И сегодня так и... также продолжим мандровать Европой. И сегодня мы и, и в Украине немножко побудем, и вернемся опять в Словакию. Но сначала, может с нашего края Да, мы начнем с нашего края, хотя блюдо, которое словацкое будет представлено, имеет украинское название «Галушки». Галушки? Галушки. Не полтавские, не словацкие. Словацкие. галушки. То есть начинаем готовить. У нас, спасибо поварам, подготовленные овощи для борща. Mm -hmm. сваренный костный бульон то есть больше лучше всего варить на мясокостном бульоне то есть либо использовать для этого ребра свинин а, ну, в принципе, в, в принципе для, для полтавы больше для традиционной св, свиной да. Лишь да то есть ближе к восточной крыне там более любят говяжий но у нас э, бульон сваренный на свиных костях на фитах ставим сковородочку нам она понадобится для того чтобы то есть мясо в борще сохранило свой вкус. А тут мы подсмаживать еще мясо будем? Да, мы перед тем, как кинем в костный бульон мясо, мы его слегка обжарим для того, чтобы закрылись споры и все питательные вещества сохранились в мясе. Залышилось там. Мы ставим вторую сковороду и готовим традиционную борщевую заправу. що входить до борщової заправки. Ну, звичайно це ж буряк як основа, так? Начнем з одного. В любой борщ должна входить борщевая заправа. В ньому может не быть картофеля, в ньому может не быть капусты, в ньому может не быть м'яса. Борщевая заправа. После борщ. Ну, борщевая заправа обязана быть. Із чого вона складається? Ну, прежде всего, из Пропорції дуже прості, тобто Для любого українського борща. За единицу мы берем основной продукт. Это свекла. Mm -hmm. То есть капу э свеклы должно быть единица картофеля в два раза больше, а всего остального в половину меньше. Mm -hmm. То есть, mm -hmm. если, так, это вы... да, если мы берем 50 грамм на порцию свеклы, значит лук морковки э капусты мы берем по 25 грамм. Так, тут и сковородка разогревается. Сковорода так, у нас язв... для мяса уже нагрелась, Это мы используем ошеек. Свиный ошеек. А еще без капусты, еще это за борщ такие, без капусты. это Московский, Московский борщ. Московский? борщ варится без капусты. Я навед такие. А у нас, насколько я знаю, в России а, это плотно Ну, это щи, это щи. Флотский борщ варится с квашеной капустой и на сверху. Слегка прижариваем. Так, эта сковорода у нас тоже готова. Начинаем обжарку. С буряка. Со свечой. Вон он бурячку. Так, мясо смажется. А я знаю, еще выкористовывать а, закваску, здается, называется. Вот такой же для вас Буряковый квас. Буряковый квас. Буряковый квас, да. А вы его используете? за нет, нет, мы не используем, а, потому что ну, буряковый квас после брожения должен храниться в погребе. А, так как ну, погреба нет, поэтому. Так, мясо у нас обжарилось. Теперь немножечко добавляю сюда бульево уже не смажется, варится наверное, Безусловно. Для того, чтобы мясной сачок, который образовался в процессе жарки, тоже у нас вернулся в бульон. И... А, и все, И все, возвращаем. А, бульон наш. Поповный всем Бульон. Ясом бульончик. А, так, свекла у нас слегка карамелизировалась. Теперь мы добавляем... Капуста. Нет. Нет. Нет, мы добавляем репчатый лук и, и морковочку. И для того чтобы бульон был вкуснее для того чтобы бульон был вкуснее прямо в бульон мы кидаем лук-порей немножечко сейчас подрежем по борщевую заправу чеснока тут такие наши украинские приправы зараз идут в хит абсолютно слегка спасировали. а какие виды борща есть в Украине? вкусные ну, мы сгадали как называется это просто? традиционный украинский борщ? и какой просто украинский борщ? просто да, украинский борщ есть полтавский борщ, херсонський борщ полтавский? а чем полтавский отличается? полтавский варится на курином бульоне теперь кидаем нарезанный соломкой болгарский перчик и теперь буквально две минутки он припасируется, и мы вводим томатную пасту. Красиво заправочка у нас выходит. Для того, чтобы получить тушение, мы теперь приношу А теперь нашу пассировку. Ну, вы уже почти спробовать. Угу. Вводим бульон. Бульон и размешиваем. Можно заместь томатные пасты просто помидоры, брать Безусловно, можно. Можно использовать как свежие помидоры, так квашенные помидоры. Их а их так уж прожарок не потребуют. Безусловно. Чей, безусловно. Немножечко протушить. Сейчас мы добавим чуть-чуть бульона и оставим на медленном огне тушиться нашу большую заправу. В принципе, когда она будет почти готова, мы продолжим варить дальше больше. Борщ. Так, борщевая заправа наша почти готова. Убираем ее на медленное кипение. Теперь ставим бульон, чтобы сильнее подкипел. И нарезаем наш картофель. Вступаем значит, до картофеля, какой берем. 100 грамм, так? Да, ну если на одну порцию, то 100 грамм. Але зазвичай скажімо так борщ на одну порцію виварять, ну, ну, якщо лише В ресторані можливо, вам потрібно буде взяти дещо більше. кинули картофель і Коли закипить, Ми введемо борщову заправу. Нещодавно відкрився відділ, новий відділ у вашому магазині. Так, да, на Леніна 13. На да. Леніна, провінція магазин. Що це за відділ, Що там можна знайти? Это э, отдел кулинарии, отдел кулинарии. то есть там можно найти кулинарные изделия, то есть готовые. Это э, несколько видов салатов, мясные блюда, блюда из птицы, блюда из мяса. То есть готовые можно пройти, грубо говоря, на обед? Да, да, да. да. То есть мы э, посчитали, то есть, для того, чтобы люди могли э, быстро, быстро э, покушать в обед, и недорого, то есть они могут приобрести нашу продукцию э, на Ленина 12. Вы такоже доклали руку до приготовления? Безу без, безусловно, безусловно. Единственное, единственное, что мы ушли, ну, скажем, в недорогой сегмент сырья, а мы убрали дорогие специи, дорогие уксуса, то есть и в основном, скажем так, сделали ну такой бюджетный вариант. За доступными ценами? Да, безусловно. безусловно. Спинки часто нам потрібно для того, чтобы... Ну, вот у нас... Э, кар... Может, дешевый он по а лучше там картофель. Просто. Да, только картофель. Вот он уже закипел. закипел. То есть, если бы мы сделали наоборот, э, в, кислой среде, в кислой среде овощи вступают в реакцию, mm -hmm. непосредственно э, клетчатка вступает в реакцию с кислой средой и образуют твердую корочку. То есть, и тогда, в принципе, овощи нужно говорить очень долго. Когда mm -hmm. мы опуск... погружаем овощи в нейтральную среду, они варятся. Тому ну, и заправку мы... кому опизнейше додавать, да, чтобы даты дать вот, да, потому, нашим... Потому, мы и капусту добавляем уже в кислую среду, для того, чтобы она не разварилась и сохранила определенную жесткость mm -hmm. и упругость. Разумеется. Так, додаем, Вот, ось нарешті наш борщ отримает да. колер. Добавляем нашу пассировку. Ось, и даем ему покипеть еще минут 7-8. Пока так, у нас... 7-8 у нас есть. Да. В это время мы подготовим подачу борща. То есть мы нарежем чеснок небольшими кусочками. Зачайно, что за борщ без чесноку, без цибули? Возьмем зелень. Подружечка, петрушка, кропка, петрушка. Кроп и петрушка, наша традиционная зелень. И, ага, и все мелко, мелко, да. Сейчас мы все это пересечем. И теперь последний ингредиент наша капуста. То есть мы ее добавляем. Капусточка пришла. И теперь варим борщ до готовности картофеля. То есть картофельная готовность мы проверяем ножом. То есть ему осталось вариться минуты три. Так лун 5 прошло, нам сейчас осталось зачекать я лун пять. Да. Разумею. А пока мы, кирицы, пока готовится. Доготавливается наш борщ, мы, мы э, сделаем. Под... Подачу. Подачу. Да, подачу. Для этого нам понадобится лук салатный. То есть мы используем или красный салатный лук, помпушки. О, да. Лишь без помпушек? Да. Помпушечки мы чуть-чуть сейчас подливом поливаем маслом и посыпаем нашей смесью. Да. Теперь мы берем тарелочку на нее, выкладываем наши помпушечки. По желанию, кто любит с луком чи, или чесноком, или стены с тем, и сметана. То есть вот это у нас такая заготовочка для подачи борща. Это такая заготовочка, вы ви знаете, видны, можно вид мовитись. Влючив на ней, на можна можно дочекаться Ну да, поэтому выносим мы одновременно. Чтобы <реш> мызило. Да, и да, борщ. Часу свого. Сейчас минутка осталась еще немножечко жесткая. А в магазинах «Виват Провинция» продаются такие помбушки? Помпушки а, такие продаются oh. в магазине «Виват Провинция», но yeah. на, на побывке. То есть, потому что... Ресторан? возле ресторана? Mm -hmm. да. У нас здесь пекарня. Пекарня планируется а, открыться в новом магазине на подоле. То есть, там тоже будет пекарня. О, oh, и, и там, и... там можно також дочекаться не вдовзи таких помпушек да, да, и не да, лише да. да. Проверяем наши овощи на готовность. Больше черный картоплю. Да, в борщевой заправе овощи готовы. Картофель у нас готов. Капуста тоже. Легко режется, значит он готов. Да. Теперь выкладываем? добавляем. Нет, не выкладываем. Добавляем черный перчик. Простите за него, да. снимаем, снимаем с огня. И вот теперь мы добавляем. Наша нарезочка зелень. Нашу и зелень. Да. И накрываем крышечкой и даем ему настояться. Настой а вот здесь буду у нас тут, да. Вилетив Да. Так борщ у нас настоялся, настоялся. Ты пор, да его. Борщ настоялся. Вот, тарелочка для подачи, помпушки и насыпаем наш борщ. Насыпаем его в тарелочку. Так, наш борщ. Да, Приятного аппетита. Український борщ, з сток 1 літра 200 грамів, буряк 50 грамів, картопля 100 грамів, свинина 100 грамів, капуста 50 грамів, цибуля, морква, болгарський перець, томатна паста по 25 грамів, часник 10 грамів, сіль та чорний перець за смаком. Так, Тимофій знову згадуємо вашу поїздку на автоморфест. Будемо готувати Будемо готувати галушки. чиски. Чеські... Словацькі. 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 Словацькі галушки. Там була Чехія, була Німеччина. Ми, От, до, але... ми, ми до Чехії дойдемо повно... Ну, в наступній передачі, або через, через одну. Тобто потихонечку будемо так рецептуватися по Європі. Отже, галушки. Галушки. Відразу виникає питання, чи є взагалі схожість між словацькими галушками і такой, нашими. У мене визник такий же питання. Тому що я коли в меню овечі країни побачив, галушки, я... О, еще то я Да, мне сразу захотелось, как говорится, их попробовать, для того, чтобы было чем сравнивать. Я скажу, сравнивать не с чем. Это принципиально разные блюда. Сейчас вы в этом убедитесь. Ну, я думаю, да, нам да. також дуже да. цикало, мы не поспорим. Для словацких галушек нужна квашеная капуста. Вот. Уже первая разница есть. Квашеная капуста. Да, мы ее сечем мелко. Интересно, это будет начинка? Чуть-чуть это как раз будет... Это будет тесто. Тесто. Тесто из капусты. Так, мы макароны. Пересыпаем теперь ее в миску. Теперь так, если... колбаса? Колбаса. Тоже в тесто. Так, в тесто. так, так в тесто. что это за колбаса? Это, это на Лавашке нет? Нет, это наши татаро колбасы охотничьи. Так, охотничьи колбасы, колбаски, да. да. Тоже меленько сечем, навпил и все поехало нарезаем. Та так, капусточка з ковбасою перемішується да. у нас. Вбиваємо одне яйцо. І вимішуємо нашу масу. Якщо ви раніше думали, що галушки виглядають як тісто, таке от біленьке, там якась начинка є. Нічого подібного. Ось Словацькі. Вмішиваємо, так получается у нас така маса. Добавляємо тепер вот эту массу. Мука. Столова ложку муки. Щось таке залишилось з нашого мука є. Так, це, щоб воно дві дві столових ложки манки. О, манка. Це також щось невело. І хорошо вимішуємо наше, так сказати, теста. Якщо полтавські галушки вони мають начинку, то в словацькі вони ось такі отні. Всередині, скажімо так, нічого додаватися не буде. Не буде. Це будуть такі кульки, мабуть. Так. О! Так, ну, теперь, теперь мы ставим сковородку с большим количеством масла. Мне из какой формы? Круглой. Будут круглой формы. Пока мы подготовим гарнир каушка. Так, все будем так же смешивать? Помидор. Да, да, помидор будем жарить. Берем у нас один помидор и одна цибулинка. Лук тоже будем обжаривать. Здесь мы подсыпаем теперь на, на доску немножко манки. манку. Манку. Не муку, а манку. Не муку, а манку. Угу. И лепим наши галушки. Так, галушка кульки. У нас манка как панировочный сухарь. Манка как панировочный сухарь, да? то есть она и форму удержит. Насколько популярна, не знает у нас? Очень. Очень популярно. Как, как и у нас наши полтавские галушки. Так, и опускаем на Горячее масло. Вот так, на еще да. у нас масло то, богато. А здесь мы выкладываем уже обжариваться помидор. Масло богато, тому смажется у нас практически за этих боки. Ну, ну скажу, да, я... да, мы еще один, один, раз, перевернем. Так, помидор мы прижариваем до полуготовности. А я вам сказала, помидорцы это будет наш гарнир. Да. Гарнир. А то овощи тоже, овощи также могут быть гарниром. Безусловно. Да. Уже перевертаем, шевленько. Ну, я так разумею, что смажется? Нет, мы переворачиваем, потом еще будем по разу переворачивать. А, декелька, декелька да, декелька да, да, до придания такого золотистого цвета. Так, наш помидор готов. Наш помидор готов, мы его сразу выкладываем на тарелку. И в этой же сковороде обжариваем быстренько лук до полуготовности. А кого было на Октоберфест, что там куштувало вот безпосередньо на связи? было, богато было, но ты думал, сосиски. Сосиски, курица, гриль. Традиционная еда на Октоберфесте. Никаких, никаких деликатесов, никаких изысков. Все очень, там просто. Все. Да, все очень просто, все очень быстро. Появляется, в одного Октоберфесту съедается вот, за это свято близко полмиллиона смаженных курок. Безусловно. Немало. Дело в том, что э, в Мюнхен на Октоберфест посещает 6 миллионов туристов. Просто посчитай. Э, так, близко 6 миллионов. Э, да, около 6 миллионов. А несколько лет тому больше 7 даже проехало. Так, наши галушки уже готовы. и на котлеты, да еще схожи. Вот такие слова, галушки. Я розумію вашу здивованість, коли побачили страву під назвою Галушка. Так, тепер ми делаємо нашу подачу. Закінчуємо нашу подачу. Так, побачимо. Як же ж вони подаються? Ага. Кладемо зверху на помідорчика. Смажений. На помідор. Так. Тепер. выкладываем обжаренный лук. Выглядит, выглядит неплохо. А смакующие, короче. Да. И посыпаем обязательно овечьей бринзы. брынзой. не забудем. Про сыр, брынзу. Брынза какая популярная, даже не Да. Так как у нас страва очень горячая, то мы... Ну, он будет расстанут. Сыр, сыр да? немножко подплавляется, да. То есть, в принципе, Приятна Ось такі випліта. вони галушки зі Словакії. Словацькі галушки. Квашена капуста 120 грамів, ковбаски мисливські 60 грамів, мука 20 грамів, манка 40 грамів, одне яйце. Цибуля ріпчаста 60 грамів, помідор 45 грамів, бринза овеча 90 грамів, а також олія для смаження. Сьогодні, друзі, ми додали до ваших до вашої книги рецептів ще одну страву зі Словакії. Це словацькі галушки, галушки, галушки. ну і звичайно ж розбавили її е, українським борщем. Ну, такі от дві цікаві страви для вас. Готуйте разом з нами, залишайтеся разом з нами. Це була кулінарна країна смачних днів. вам.